Давай. О, сетка оторвалась. Дозор пришел, дозор. Уйти бы зимой. Спасибо. Так сидит еще, не шелохнется. Она в шоке. Что ты себе позволяешь? Давай считать. А, ты им травки кинула, да? Сколько штук? 15. Пока что 15. Ну-ка посмотрим, что тут вишни есть. Рано пока судить про вишню. Побило ветром. Я этот, как ее... Еще не сформировались. Я сейчас